Всем здрасте, кроссовочки вот такие, и подошвы нет совсем, даже дырка. Для начала нам надо закрыть эту дырку. Вот так. Шкурим нашу будущую подошву. Хорошенько все зачистили, зашкурили. И мажем все полиуретановым клеем, будем клеить на горячий. Ну и последний штрих, финишная обработка. Ну вот так все и получилось у нас. Теперь у нас абсолютно целая подошва. И в них можно ходить дальше.